いいね。 Зустрілися з вами в нашому мальовничому парку. І зараз на цій сцені вас будуть вітати, дарувати свої таланти наші маленькі артисти, маленькі зірочки, щоб у вас був гарний весняний настрій. Але спочатку ми хочемо надати слово голові нашого улюбленого, гарного, квітучого міста Василю Веніаміновичу Тарасу. Добрый день, уважаемые желтоводцы! Наши любимые маленькие детки, их родители, папы и мамы, а также дедушки и бабушки. Пришлите вас поздравить с этим солнечным, ясным днем, праздником 1 мая. Уже который год подряд, по традиции, 1 мая мы открываем наш детский парк. Наш детский парк уникален на этих аттракционах, которые находятся в парке, на старых аттракционах, катались, значит, катаются сейчас наши дети, катались наши родители. Значит, и даже если брать маленьких детей, катались наши дедушки и бабушки. И мы стараемся содержать детский парк в надлежащем виде, чтобы он каждый год открывался и радовал наших маленьких желтоводцев, а также сама сказать, их родителей. Если вы успели заметить, в этом году, стоя на территории детского парка, мы с вами можем увидеть водоем. За последние 8 лет хорошо потрудились, сделали вырубку лесополосы. Наши учащиеся в разных подразделениях, это и стратегия, это и педучилище, это и значит, наш техникум. И особую благодарность хотела бы сказать ВПТУ-70. Они много раз участвовали в субботнике и наводили порядок. И также хочется сказать большую благодарность значит, предприятиям города, частным предпринимателям, которые ежегодно участвуют в подготовке аттракционов к началу, к открытию детского парка. И без то без даров, за свой счет, за, каждого, за каждым закреплением аттракционы. И э, подготавливают эти аттракционы, ремонтируют. Некоторым тракционам уже более 40 лет. Но они у нас работают. И в принципе я сказал бы, наш парк уникален, потому что все, что было приобретено когда-то и новое, на сегодняшний день работает. Что хочется пожелать? Хочется пожелать мира. Хочется пожелать здоровья, благополучия. И чтобы наш детский парк в течение всего сезона, значит, в детском парке в течение всего сезона присутствовал смех нашей желтоводской детворы, а родители, дедушки, бабушки отдыхали в тенистых аллеях нашего парка. Еще раз с праздником вас и с открытием детского парка. Бажаємо вам приємних вражень. І так починаємо наш святковий концерт. Вітчизна наша, рідна Україна, ти йдеш дорогою до щастя і весни. Тебе ми любимо так віддано і вірно, маленькі і щирі доньки і сини. Прийми від нас любов, палку і щиру. Ти на кожне серцем промовля Бажаємо тобі і щастя, й миру. Моя найкраща, дорога земля. вода Дальше быстро вода Дальше вода И не дают лета Ой, не бежи вода Так швидко шипок покрыли плакать на Ой, не бежи вода Плакетна питка, ой, не бежи, болта, так швидко, ты hey! Очія вас від народження, чудові краєвиди рідної батьківщини, а дитина, яка зростає серед прекрасного, та міє бачити красу, милуватися нею у майбутньому, обов'язково створюватиме свою малювничу, добру, барвисту країну дитинства. І вручили фарби в руки, я розфарбовую своє життя, усі слова, моменти, звуки і навіть не почуття. Точки заперту віночок, ниточка до ниточки, вишиє сорочку, посміхнеться сонечко стане небо синім, а я просто донечка рідної країни і у садах, і у полях, летять слова, небо стажина, не касіте, моя земля, моя земля. Задивилась тихо, Літочка до літочка виросла велика, Посміхнеться сонечко стане синім, а я просто донечка. Ну в этом году традиционно, как каждый год, 1 мая мы э, открыли парк. Э, работа проводилась очень огромная, потому как э, тяжелая э, обстановка в стране будем говорить, э, нехватка денежных средств. Но тем не менее я вот только недавно приехала с Кривого Рога из Днепропетровска там собирали по детским паркам, которые перешли в частные руки, в которых поднялись сумасшедшие цены на билеты. Вот. И уже нету таких вот э, аттракционов ретро, как я считаю. И э, я хочу сказать благодарность и местным, э, местным властям, которые всю жизнь нам помогают вот, э, организовать вот эту работу по подготовке парка. Большое спасибо э, Возлоку. Вот. Без них я бы не смогла отремонтировать ни механическую часть, ни электрическую часть, потому что ну, аттракционы э, требуют большого ремонта после хранения зимнего. Вот. Надо покрасить, нужна краска. Нужно, э, как обычно приезжают эксперты, которые делают замеры по износу металла, по грузоподъемности. Все сжато было, потому что очень плохие были природные условия. Дожди мешали. Вот. Хочу сказать большое спасибо частным фирмам, которые откликнулись на наши просьбы. Вот. Помогли материалам, сколько могли, потому что во всех тоже положение не очень, будем говорить, хорошее. Вот. Помогли нам и тетрам, как обычно. Помогли э, нам и Техномаш, э, Бутмаркет помог материалам, помогли э, Технотрон, Бойченку большое спасибо за то, что полностью реставрировал э, аттракцион дерево в аттракционе лодочки, вот. Э, гарант Метис Инвест, которые сами сами перезвонили и сказали нужна помощь нужна, вот. Единственное, что хочется, хочется, чтобы нашим детям, несмотря на такое положение в стране, чтобы наши дети чувствовали, что мы их любим, и что мы хотим, чтобы им было, ну, чувствовали они нашу заботу за них. Вот. вот эта чистота в парке, это тоже ж не, не просто так, потому как у нас нет ни уборщиков, ничего. Это наши контролеры-посадчики вышли э, и сделали вот эту чистоту. Приходили с ГПТУ-70, помогали. ЖВК-26 давали своих, тоже помогали. В этом году сделали, очистили городок. Э, за инициативой Тарасенко. Василия Вениаминовича. Все-таки очистили мы этот городок от поросли. И сейчас там мы сделали велодом, велодром. Но дело в том, что там еще работы очень много. Планируются и остановочки, и поставить там знаки дорожные, чтобы дети приучались к дорожному движению, как, как себя вести на улицах. Ну вот еще сейчас скажу по ценам, что единственный город сейчас вот у нас по Украине, которые имеют такие цены. Потому что с кем я не говорила, цены э, на батуты больше 25 до 40 гривен. Э, учитывая материальное положение жителей города, э, цены э, в этом году не, не поднимались. Не подымались, потому что ну, хочется, чтобы все дети могли э, и, и имели возможность покататься. Ну, мы же катаем бесплатно детей э, малообеспеченные, под опекой, дети-сироты переселенцы дети потому что им тоже ж надо чувствовать вот эту заботу о них вот какие, какие расценки, их? ну вот от, от 10 у нас стоимость э, аттракционов от 10 до 5 гривен ну вот в районе 5 6 и 10 вот это самые дешевые э, цены в на украине будем так считать таких цен нету это я точно вам говорю Продолжаем. Сосасший Сосасший. Эта трасса предназначена для наших велосипедистами. Вот это вы сами видите, что тут происходит. І вот. в будущем тут будуть проходити именно, именно вело, фрістайл, віло їхні перегони. Вот. Також і траса Багі. Зараз вони після нас проїдуть э, багісти, вони вже готові Так что вот это место и будет принадлежать именно для наших для развития нашего мото вело клуба юбилейного. Ребят еще в сейчас, сейчас в данном случае принимали 15 человек. Ну, факт тому, что начало есть. Главное, что мы их привлекли.